эмоции положительные и, наверное, тяжело с такими эмоциями объективно комментировать игру. Вот, потому что счет вроде бы довольно комфортный, кажется, победа уверенная. На самом деле, конечно, так не было. Первый тайм был очень пассивный с нашей стороны в атаке. Ничего не получалось. Команда противника легко разгадывала наши намерения во втором тайме. Э, немного ситуация улучшилась. И, наверное, игра длилась бы до забитого мяча и удача, и хорошая комбинация привели к забитому первому мячу. Потом уже, я думаю, мы играли по счету, больше внимания уделили в обороне и после. валерного выноса Юрчука. Такая простая примитивная комбинация привела ко второму мячу. И уже выпустили третьего центрального защитника. Я думаю, довольно спокойно довели матч до конца. Степень и агрессии, степень единоборств, уровень единоборств и атлетизма гораздо выше, чем в первой лиге. Это абсолютно точно. Это одна из причин. Вторая причина – отсутствие Игроков наших, тот же Кравченко и Назаренко, оказывают огромное влияние на нашу атакующую игру. В середине поля у нас вышел на одной из ключевой позиций для той системы, которую мы используем, Арсен Батагов. И парню только исполнилось 17 лет, поэтому, конечно, есть волнение и разыгрывать мяч так, как мы хотели, через использование центральных полузащитников, но не всегда получалось. Поэтому и временами такая сумбурная игра, какую мы видели сегодня. План на игру был такой, что тот же Влад Шаповал в последнее время был, играл в основном составе и может быть вышел бы и сегодня, но выпуская его в основной состав, мы лишались себя возможности на усиление игры, у нас бы тогда не было, потому что он единственный, кто может усилить игру в атаке на фланге. И тот же Загальский, мы рассматривали его как усиление игры вместо Батагова, потому что будь и Загальский, и Шаповал в основном составе, там Батагов не усилил бы игру, и тот же Володя Полевой не сыграл бы выше. Поэтому хорошо мы... В принципе, спрогнозировали то, как будет складываться игра, и Влад хорошо вышел, оказался соучастником двух забитых мячей, поэтому конечно, его вклад можно оценить только положительно. Задача взять кубок, это все красиво и звучит очень заманчиво, но мы надаем отчет себе, что может нам попасться и Динамо, или Шахтер, может попасться та же Заря, команда очень сильная, постоянные участники Еврокубков, поэтому это все здорово, если получится, то Каких-то задач нет у нас, просто аппетит приходит во время еды. Нам прежде всего очень приятно то, что три года подряд мы выходим в полуфинал Кубка Украины. Мне кажется, это достаточно весомый, весомый успех, и тем более мы это делали и во второй лиге, и в первой. Поэтому нам просто приятно, и мы сейчас переживаем хорошие эмоции.